А я послала нахер все проблемы, заботы, политику, интернет и прочую дичь. И варю на костре суп харчо. О, как бурлит. Классно. Мне подружка привезла брикеты супа харчо. Я решила попробовать из брикета сделать суп харчо. Вот такой эксперимент. Сижу, кайфую. Ну и как на щепочках. И достаточно быстро. 15 минут варю. Зажарка у меня была готовая. Кетчуп я добавила. Кайф. Запах стоит на весь двор.